Приветствую! В прошлом видео с обзором кассетной деки Sony TC-RX80, с которой можно ознакомиться по ссылке на экране, я упомянул, что нет звука в одном канале наушников. Итак, я установил, что причина не в разъеме джек, а именно в потенциометре, который можно регулировать уровень громкости. Я его почистил и смазал силиконом. Into another, it's crazy, I know. Just chase me and I'll show you'll find me in love with no other. I belong to you, like the moon follows the sunset. I belong to you. В левом канале пропал треск при регулировке, а вот правый канал полностью не восстановился. Только в таком, ближе к среднему положению ручки появляется звук, а в остальных слышен только треск и гул. Требуется замена сдвоенного переменного резистора номиналом по 20 кОм. Оказалось, что в магазинах моего города, типа Чип и Дип и Белчип, это дефицит. А самым выгодным и долгим оказался вариант с AliExpress. Но спешить некуда, в принципе, в каком-то положении он работает и можно слушать, и не так часто пользуюсь я наушниками. В общем, в конце декабря купил там 5 резисторов за 4 белорусских рубля 90 копеек. На Озон BY я еще купил 3 потенциометра другой конструкции за 8 белорусских рублей 41 копейку. Тут дороже, но зато доставка в течение недели. А в этом видео я покажу, что такой, казалось бы, несложный ремонт требует разбора практически всего аппарата. И он не совсем удобен и доступен для сервисного обслуживания. Сначала выкручиваю по бокам по паре саморезов и снимаю верхнюю крышку. Видно, что монтажная плата с установленными на ней разъемом типа джек, переменным резистором и микросхемой усилителя закреплена внизу справа на фронтальной фальш-панели. Для этого снимаю пластиковую ручку регулировки громкости и разворачиваю аппарат тыльной стороной к себе. Здесь достаточно длинный шлейф проводов до разъема на главной монтажной плате. Выкручиваю винт клеммы заземления с очень коротким черным проводом. Плата зафиксирована одним саморезом, выкручиваю его. И 2 защелками слева, сверху и снизу. Чтобы отщелкнуть нижний фиксатор, придется отвинчивать и демонтировать фронтальную панель в сборе. Для этого снимаю крышку кассетоприемника и выкручиваю 2 винта сверху от лентопротяжного механизма и 3 винта снизу. Теперь можно выдвинуть вперед фронтальную панель. Она выполняет роль несущей конструкции и вот так вот болтается на одних проводах. Очень неудобно ворочать в таком виде корпус, чтобы отщелкнуть фиксатор снизу. Готово. Далее выкручиваю гайку с потенциометра и сдвигаю скобу с разъема джек, чтобы снять с них металлическую рамку. Готово. Отключаю шлейф от главной платы и извлекаю маленькую монтажную плату с элементами усилителя головных телефонов. А тем временем, точнее спустя 3 недели, получил в Минске из Узбекистана с почти неотслеживаемым трек-номером вот такой почтовый пакет. Вскрываю. Так, и в нем вот так все классно запаковано. В отдельном пакетике 1, 2, 3, 4, 5 потенциометров.
комплекте с гайкой и шайбой. Номиналом, как вот здесь и вот здесь указано, по 20 кОм. А сегодня, спустя 3 дня, получил резисторы Sazon BY вот в таком коробке. Смотрим. Также в комплекте шайба и гайкой. Номинал резистора 20 кОм, характеристика B, линейная. С помощью медной оплетки выпал неисправный переменный резистор. Это оригинальный японский ALPS, который сегодня стоит дурных денег. Но, как оказалось, он тоже ненадежный. Или с какой силой надо было крутить ручку громкости в наушниках, чтобы его сломать. Длина его штока с учетом высоты резьбы для крепежной гайки составляет 20 мм. В потенциометре с AliExpress она всего 15 мм. И он тоже с литерой B, то есть с линейной характеристикой, и оптимален для регулировки тембра. А резистор Sazon BY другой конструкции с такой же линейной характеристикой, но длина его штока такая, как надо, 20 мм. В общем, без разницы, какая-нибудь линейная или логарифмическая характеристика регулировки, буду сюда устанавливать этот резистор вот в таком виде и соединю проводами с платой. Он габаритнее, но вроде как можно его туда впихнуть. Подогну выводы, чтобы они не мешали верхней защелке. В общем, пришлось вот так вот колхозить, и я уверен в том, что мне его в качестве регулятора громкости в наушниках на оставшиеся мне 200 лет жизни хватит. Устанавливаю. Кое-как установил, пришлось опять снимать переднюю фальш-панель. Никак иначе нельзя сделать. Так, подключаю клемму заземления. И втыкаю на место разъем. И далее фиксирую ручку. Кассетная дека собрана. Регулятор громкости в наушниках работает как надо. Поскольку потенциометр закреплен в перевернутом виде, то, соответственно, провода от него к плате впаиваем зеркально. Я так и не смог найти переменный резистор конструкции, подобной оригинальному ALPS, но решил проблему таким образом, как показал. Благодарю вас за просмотр. До встречи на канале. Пока.